Всем привет, с вами Холли, и вам, наверное, непривычно видеть, что я не в Тока-Бока, вот, но я решила, что хочу вам показать Roblox, вот, игру в Roblox одну, и, может, если вам понравится, то я, может, выпускать буду в Roblox, потому что про Roblox и про Тока-Бока. Потому что Тока-Бока я не успеваю так часто выпускать, можно так сказать. Вот, потому что времени нет. А вот про Roblox я могу вам снимать. Вот. Это игра Паника. Тут нам надо будет собирать разные... Нам отправиться в продуктовый магазин. И там будет, давайте нажмем играть, вот режим робота или режим игрока. Давайте режим робота. Вот, я хочу сказать, что мы окажемся в магазине сейчас. Вот. Вот мы оказались в магазине. У нас 3 жизни. И тут у нас сейчас робот. Покажу его. От него надо подальше быть. Знаете? Я его, наверное, не найду. Вот робот. Вот, он потом станет злой. У нас двери тут везде закроются. Вот. И потом сразу станет ночь. Вот. И робот становится злым. У нас появляется... сейчас выбирается... Вот. Выбирается, кто будет роботом. Вот. Специальный... Робот уже появился. Вот, и у нас на визочках, если это не улыбка, она горит красным, то значит это плохо, и он рядом. И когда у нас жизнь заканчивается, мы умираем. Видите, у меня он горит. Значит, там робот. Вот. И мы должны искать, я сейчас вам, например, покажу. Вот. Чего вы все бегите оттуда? Вот такие сканеры. Он тут где-то рядом, где он. Тут салфетки, и это надо запомнить и найти продукты. Получается салфетка, какая-то штука, зубная паста. Погнали. Салфет. О, вот, нашла. Не салфетки, зубная паста. Вот, и таких 3. И у нас выше ваши сканеры. Вот, и нам надо все 3 сканера найти. И мы тогда выиграем. Вон, видите, он там злой. И что нам надо было еще? Какая-то штука. Наверное, это, скорее всего, будет... Я не знаю, что это. Уровень опасности поднимается. Нет. Да это не то. Вот это. Это тыква, наверное. Угадал. И нам надо туда бежать. Вот видите, сейчас я вам покажу, например, как он выглядит. Вот он. Идет такой. Я вам даже покажу, как можно от него бежать по углам. Просто ходить, он издевается и меньше вас торопит. А мне туда надо. Вот. Еще раз просто, как всегда, в принципе. Видите, вот так. И вот мы собрали и зажимаем. Все, успешно. Еще нам надо 2. Видите, у нас улыбка становится, значит мы в безопасности. Точнее, он далеко от нас. Печенье, чипсы и мороженое. Вот чипсы. Печенье. Да, он тут рядом. Я не заметила. Надо быть очень внимательным. Это плохо считайте, конечно.
сейчас такой момент, с какой стороны не будет. Он побежит. Спасибо, я узнала, с какой стороны. И когда мы, видите, я кто-то забрал. Ну, я просто не вижу. Короче, и как вот мороженое. Вот, и когда она нас убивает, у нас отнимается один продукт. Это что? Вот, отнимается один продукт. Время наше. Вот. А где сканер? Он рядом. Теперь ищем. Молоко, хлопья, Что за нами идет? Что за нами только идет? Молоко, хлопья, туалетная бумага. Там же тогда... Молоко, хлопья, туалетная бумага. Извиняюсь за звуки посторонние. Вот. И, кстати, я просто буду уже, наверное, чаще снимать в Roblox. Вот, потому что я рассказывала, что не успеваю снимать. Но я могу... Скоро видео выпустится. Вот, скоро выйдет видео с обычным днем. Вот. Просто я не успеваю монтировать вот это видео. А вот это, например, видео выйдет меньше. Вот. И сейчас надо искать нам люк. Если что, ребят, я второй раз могу тоже поиграть. Не один раз. Чтобы вы так поняли суть игры. Если что, игра называется Паника. Паника, просто видите? И она там высветится оригинал. Оригинал. Понятно? Ну, мне надо сбежать. Вот, и мы сбежали. Я на 4-м месте. Я 4-м сбежала. Вот сейчас начинается следующая игра. Ребят, короче, я уже все. Я выиграла на 4-м месте. Вот такая красотка. Играть. А давайте режим игрока. Хочу режим игрока. Блин, пожалуйста, режим игрока. Пожалуйста. Блин, нет, режим игрока не выберут. Ну ладно. Ждем. Так вот. Вот этот добрый. Кстати, вот где он где он ходит, там и сразу, где он остановится, там и будет злой робот. Представьте себя. Вот так вот. Кстати, выйти нельзя, прикиньте. Я буду. Кстати, мы можем толкнуть. Attention shoppers. Walmart is now closed. И у нас робот-убийца. Тут что у нас вообще? О, печенье, яблоко, печенье, печеньки, фасоль и яблоко. Фасоль как раз у нас.
яблоко. Вот зачем я туда пошла? Вот зачем мне этот яблочко. Вот оно. Это не яблоко, у нас по такому яблоку вышло. Что, посмотрим, что это. Меня уже... Вот, это что? А, это малина. Просто на яблоко так похоже. Нам надо фасоль. Ищем фасоль. А, ищем мы, я не помню, что. Яблоко, печеньки. Что мы ищем? Раз и печеньки у нас недалеко. И сразу же там, я знаю уже, где все сканеры. То в прошлое, я когда не снимала вам, я ходила, даже, наверное, в прошлом году. Вообще я, сюда я хожу, сюда. Вот, салфетки, колбаса, лимон. Салфетки, колбаса, лимон. Мне кажется, что он где-то, этот робот ходит. Салфетки, колбаса, лимон. Потому что там уже робот. Салфетки, не туалетная бумага, а салфеточки. Колбаса. Это, наверное, не колбаса, а сосиски, я вам так скажу даже. То может... Я ищу салфетки. Вот, видите, поменялось сразу же. Кстати, тут меняется. Ах, какое! Меняется. Каждую, наверное, минуту тут меняется. Да, это у нас ссылка на колбасу. Так, дальше салфетки у нас остались. И что там еще? Ой, салфетки, печенье взяла. И лимон. Видите, она замораживается. Типа никому не нужно, она такая. И замораживается. Вот салфетки и лимончик. Мне кажется, он сейчас не в наших местах. Это вот мой лимончик. Вот так. Вот это, надеюсь. Да, и лимончик. Вот так вот. А где лимон-то? Минус, что ты должен и ходить, и искать. Либо ждать. Вот. Так вот. Так, боже мой, кто его сюда привел? Вот, блин. Кто сюда просил ходить? Лимон, вот лимон, да. У меня сегодня лимончик все бежит. Я сразу беру торт. Я помню, там торт был. Вот. Хочу сразу. А пончик. Ага. Пончик, масло и... Там еще пончик, масло, что там? Пончик. Масло. Вот. Виноград. Вот он. Быстрее. Мне кажется, мы уже все сбежали. Я с одной жизнью вообще, мне капец кобыл. Масло такое. Кстати, тут можно попасться
под руку. Дизайне можно, короче, брать еще попасться, типа, они, как сказать, можно, типа, ты сбегаешь, так, он будет выигрывать, вот, и он тебе жизнь того. Ты умираешь, тебе жизнь будет, вот. И так можно попасться. Ну, я практически, надо посветить, давайте посветим. Играть снова выбрала. Вот так вот, ребятки, можно попасться. Вот. Ну, ребят, я надеюсь, вам понравилось мое видео. Я вам рассказала игру. Я надеюсь, вы поиграете в нее. Вот, попробуйте. Вот. Если что, пишите. Следующее видео, возможно, будет про Токубоко. Либо про Roblox. Я не знаю. Видите, я тоже зашла опять куда-то. Ну, я буду сейчас выходить. Так, всем пока. Кстати, сегодня у меня 8 марта. Всех девочек поздравляю с 8 марта. Желаю вам счастья, любви, всего самого лучшего. Всем пока. И не знаю, когда я выложу это видео. Ну ладно, всем пока-пока.